что, друзья, давайте порадуемся вместе, потому что мы наконец-то добрались до Дубая. Точнее, до казахстанской его версии города Актау. Меня зовут Марина Борисовна, приветствую вас на канале «В Среднем Азия» с берегов Каспийского моря. Вдоволь насладившись красивыми, дикими местами Мангистау, мы наконец-то вернулись в цивилизацию, чтобы лично познакомиться с молодым и, надеюсь, что очень перспективным городом Актау, который, между прочим, как и Дубай, был построен совершенно с нуля посреди пустыни. Его считают морскими воротами целого Казахстана, а также это город-порт. Но история его начиналась совсем с другой стороны. Это мы с вами будем выяснять в этом выпуске, поэтому делайте громче, настраивайте яркость, готовьтесь узнавать историю новых мест чудесной страны. И подписывайтесь на канал сразу, а то чё? Актау – это классический советский город-проект, построенный вокруг стратегического атомного предприятия в 50-х годах прошлого века. Об этом подробнее расскажем попозже. Сейчас тут живет больше 200 тысяч человек, и город несколько раз сильно менял направление своего развития. Но давайте начнем с самого начала. Название Актау переводится как «Белая гора». И я вам сразу рекомендую запомнить, что Тау – это гора, потому что это слово вы будете довольно часто встречать в своих путешествиях по этому прекрасному региону. В прошлом столетии на протяжении 27 лет город носил название Шевченко. И назвали его так в честь поэта, писателя Тараса Шевченко, который провел несколько ссыльных лет на этих территориях и за это время посвятил огромное количество своих работ Мангистау. Тем самым он поведал миру про этот чудесный, прекрасный край. Но в 1991 году город переименовали в Актау, но память о чудесном поэте сохранилась в одном из парков города в виде памятника. Так как же он появился? Дело в том, что в середине 1950-х годов по всему СССР шла активная геологоразведка. И в 1956 году на полуострове Мангышлак, так тогда называли Мангистау, были обнаружены залежи урана. Было решено построить поселок, в котором будут жить инженеры, строители, горняки и другие специалисты. Естественно, поселок начал очень быстро превращаться в целый город. Для добычи и обработки урана построили гигантский комбинат, а еще атомный энергетический комбинат, который работал тут вплоть до 90-х годов. А с 1991 года город становится центром разработки нефтегазовых месторождений. В регионе были самые высокие зарплаты в Казахстане. И даже сегодня Актау называют нефтяной столицей Казахстана. Тут добывают примерно 25% всей нефти в стране. Друзья, мы придумали еще один способ, как вы можете поддержать наш канал, при этом тратить деньги даже не придется, а придется их немножечко экономить. Про агрегатор Aviasales вы наверняка давным-давно слышали. Так вот, мы вступили с ними в партнерскую программу, так как сами давно ими пользуемся, да и вообще агрегаторы давным-давно существуют на рынке. Так вот, теперь в каждом нашем выпуске по ссылке в описании или по QR-коду вы можете перейти на Aviasales и купить себе билеты в любое место, в которое мы, я надеюсь, вас вдохновили полететь. А мы от этого будем иметь небольшую копеечку, как партнеры Aviasales. Пользуйтесь удобным сервисом, а мы получаем возможность и дальше путешествовать по миру и показывать вам самые интересные места, куда вы, кстати, тоже можете полететь. Сделка, я считаю, отличная. Так что переходите по ссылке в описании, сканируйте QR-код и увидимся в какой-нибудь интересной стране. Город очень молодой, ему буквально 70 лет. Строили его в советские времена для сотрудников комбината по переработке, добыче, обогащению урана. В общем, очень опасные ядерные, или какие-то там дела. Построен он буквально с нуля посреди пустыни. И особенно хорошо это видно, когда ты сидишь в самолете и подлетаешь к городу. А потом еще садишься в такси и очень долго едешь посреди пустыни, прежде чем добираешься до Актау.
И так как город строился по генплану, советская архитектура здесь видна особенно ярко. Это такая машина времени в очередной раз. И еще очень интересно, что здесь нет названий улиц и микрорайонов. Все называется буквально цифрами или числами. Номер микрорайона, номер улицы и номер дома. Ну и номер квартиры. Такие вот цифровые здесь ребята. И раз уж мы заговорили о квартирах, давайте быстро пробежимся по теме бронирования жилья в Актау. Так как город курортный, тут и вариантов размещения очень много. Например, на Airbnb можно найти приличные апартаменты с видом на море в пределах $45-70 за ночь. Если вид на море не принципиален, то можно найти более бюджетный вариант, например, снять комнату за $20. Мы же решили шикануть после нескольких дней в степи и пустыне и заехали в настоящий отель. Смотрим. Все, наконец-то мы вернулись с нашей бесконечно долгой трехдневной экспедиции по Мангистау, и пришло время окунуться в цивилизацию. Пройдемте, пожалуйста, в мой номер. Я так хочу посмотреть на него. Боже мой, после палатки, после всего, что с нами было, это что-то невероятное. Заходим, располагаемся. Песочек главное оставить где-то здесь. Мне кажется, его прям... Давайте все проверять. Кровать. Аккуратно. Какая прелесть. Посмотрите, здесь есть специальный диванчик для отдыха. Ножки можно сюда положить. Прекрасные кресла. Мне кажется, это какой-то номер люкс, но стоимость этого номера 35 тысяч тенге примерно за одну ночь. И в стоимость входит завтрак, конечно же, бассейн, спа, тренажерный зал и красивый вид. Пойдем посмотрим. Вон он, красивый, голубой, чистый. После такой засухи, которую мы видели последние 3 дня, прям приятно посмотреть. На входе нам сказали, что мини-бар входит в стоимость. Идем сюда. Ванная комната, наконец-то, с ванной, самый настоящий. Ванная. Но я не знаю, на самом деле, зачем она здесь нужна, если есть бассейн. Но я думаю, можно испытать все. Кстати, по поводу воды, я обязательно вам расскажу в этом выпуске, какая интересная особенность здесь, в Актау, у людей с водой из-под крана. В целом, этот наш обзор заканчивается. Я вас попрошу удалиться, а пока буду смывать с себя всю усталость, песок, жару и готовиться к тому, чтобы показать вам Актау в самом лучшем виде. Извините, спасибо, до свидания. Вон, кстати, люди купаются. Актау имеет свои уникальные особенности. Например, в городе нет пресной питьевой воды, и это довольно необычно. Для того, чтобы обеспечить город питьевой водой, берут сильно минерализированные природные источники, смешивают ее с дистиллятом, который производят также на основе морской воды, и все это делают в специальных огромных промышленных самоварах. Таким образом, в кранах появляется вода, и люди могут насытить свою жажду, утолить, точнее. Хочется сделать сильный акцент на этом моменте. Обычно города, даже Астана, складываются в местах по какой-то логике. Должно быть пересечение торговых путей, может какая-то возвышенность или еще что-то очень важное, от чего люди решают начать жить в каком-то месте. Так и появляется город. А вот Актау, да и многие другие города на бесконечных просторах бывшего СССР построены в местах, где человеку жить было незачем, пока не был построен завод или какая-нибудь добыча. Оттого и получаются такие курьезы, типа что в городе надо либо опреснять, либо привозить всю питьевую воду. В 1973 году Актау получил постоянный источник пресной воды. Дело в том, что в окрестностях города был запущен первый в мире гигантский ядерный реактор на нейтронах, который обеспечивал энергией гигантский опреснитель, а еще заодно обеспечивал жителей города теплом и электричеством. А до этого, представляете себе, питьевую воду завозили по Каспийскому морю из других стран с той стороны, из Азербайджана и из России, из Махачкалы. Удивительно.
И рассказывая о том, как появился город, очень важно рассказать про градообразующие предприятия. На сегодняшний день это МАЭК – Мангистауский атомно-энергетический комбинат, который вы можете видеть с этой стороны. Дело в том, что не так давно на нем произошла небольшая авария, знатно так все перепугались, но все обошлось, потому что все системы сработали как надо. Да и вообще сам реактор отключен здесь еще с 1986 года, с того самого года, когда произошла большущая авария в Чернобыле. С тех пор решили все прекратить, потому что этот завод был построен ровно по таким же схемам, и как и в Чернобыле. Поэтому сейчас это обычная ТЭЦ, которая вырабатывает энергию и опресняет воду в тех самых самоварах, о которых я вам рассказывала ранее. Ну, а если еще немножечко копнуть историю, то прежде всего здесь появился Прикаспийский горно-металлургический комбинат. Но как только всю руду отсюда выкопали, завод снесли, и теперь его больше нет. А город есть. Вообще, если не знать про различные комбинаты и заводы, то может показаться, что Актау – это портовый город, ведь он находится на берегу Каспийского моря. Но это сейчас. А еще, что очень важно знать, Каспийское море на самом деле географически, геологически это не море, а просто самое огромное соленое озеро, которое из-за своих размеров вполне себе тянет название моря. Единственное, что их отличает, то, что у этого моря выхода к океану нет. А еще этот самый водоем делят между собой сразу несколько стран. Иран, Туркменистан, Азербайджан, Россия и Казахстан. И прямо стоя здесь, на берегу, в Актау, можно помахать ручкой куда-то далеко в Баку. Кстати, посмотрите, на нашем выпуске есть отдельный выпуск про этот замечательный город. Ссылочка здесь или здесь. Каспий совершенно не проточный водоем. В него впадает большое количество различных рек и не выпадает ни одной. В связи с этим в нем копится очень много солей. А еще из-за климата много всяких других неприятных отложений. Таким образом, Каспий очень сильно восприимчив к экологической, так сказать, проблеме. И, возможно, в будущем его ждет такая же судьба, как Аральское море. Потому что последние 18 лет, по разным данным, Каспий все больше и больше мелеет. Может быть, потому что многие страны пользуются им, возможно, потому что бурятся нефтяные скважины и вода уходит туда. Я не знаю, предположений много. Если вы что-то знаете по этому поводу или у вас есть идеи, как спасти Каспий, ну давайте создадим какую-нибудь умную книгу по этому поводу. Оговоримся, кстати. Пока мы готовили этот выпуск, стало известно, что Каспий увеличился на 119 сантиметров. Причиной стало обильное поступление паводковой воды по реке Жаик в апреле-мае. Так что отложим панику на некоторое время. Сегодня в Актау активно пытаются развивать туризм. И, надо сказать, неплохо для начала получается. Даже вдоль всей набережной построили большое количество отелей. Но я спешу вам напомнить, что город здесь появился не из-за суперклассного климата или отличного географического расположения, а потому что была такая нужда как-то обеспечивать атомный город. Но, тем не менее, летом здесь, представляете, плюс 40 часто бывает, что не сильно соблаговолит большому количеству туристов. Хотя пляжей здесь предостаточно, и платных, и бесплатных, и чистых, и не очень, и даже имеются некоторые аквапарки. Самый любимый находится на территории отеля «Риксос», но попасть туда может каждый желающий. За деньги, само собой. Как говорится, на безрыбье и рак рыба, хотя с рыбой в этом регионе все в порядке. Это я про осетра. Чтобы увидеть бескрайнее море, нужно преодолеть бескрайние степи. А чтобы попробовать вкусного осетра, нужно приехать в Актау. И прямо сейчас я предлагаю вам вместе со мной отведать фиш-бармак, традиционное, можно сказать, местное блюдо. Фиш-бармак только с осетром. Присаживайтесь, пожалуйста, будем пробовать. Итак, на нашем столе фиш-бармак с осетром. Кстати, раньше Каспий буквально кишил осетром или осетром, но со временем, ввиду всякой человеческой деятельности, его стало сильно меньше, поэтому рыбачить здесь
запрещено, особенно вылавливать этого красавца. Но, так как люди хотят есть вкусно и красиво, есть специальные фермы, благодаря которым осетр все-таки красуется на нашем столе. Итак, фиш-бармак из осетра, стейк из осетра и какой-то фирменный салат того заведения, где мы находимся, тоже полный всяких морских даров. И, конечно же, к фиш-бармаку нам принесли огромную порцию шурпы. Здесь, собственно, варился, готовился суп. Начнем с него. Очень вкусно. Фиш-бармак из осетра. Вы знаете, мне кажется, это можно есть руками. Я сейчас добавлю сюда обязательно лимон. Эстетика вышла из чата. Зато вошел очень вкусный вкус. Нежнейший, вкуснейший, без единого неприятного оттенка или аромата. Это так вкусно, что мне даже сказать нечего, что я даже лук собираюсь есть. Слишком вкусно. Я не знаю, как вам это передать. И сладенько, и солененько, и свежо, и ничего лишнего здесь просто нет. Стейк. Пахнет очень вкусно. Все так же мощно, жилисто. И как будто бы это мясо. Мясо какой-нибудь птицы. Но это мясо рыбы. Добавим соус. Великолепно. И я считаю, что только ради этого можно приезжать в Актау. Это запишем как основная достопримечательность этого города. Перекусили местным деликатесом, и можно продолжать осваивать роль курортного туриста. К сожалению, пока что Актау не может похвастаться обилием достопримечательностей, и для осмотра города хватит одного дня буквально. По большей степени все зависит от вашего любопытства и глубины погружения в историю. Еще одна прекрасная достопримечательность города Актау, которая расположилась в непосредственной близости от Каспия, это прекрасная, новая, шикарная набережная. Вот смотришь на нее и прям каким-то шиком и лоском курортным отдает. Тут даже пальмы есть, жалко только пластиковые. Но вот если ничего лишний раз не трогать, то и сойдет. Пойдем прогуляемся. Между прочим, эта набережная стоила бюджету государства довольно больших денег, но выглядит она красиво и тянется на целых 5 километров. Здесь можно прокатиться на велосипеде, на самокате, пройтись пешком, понаблюдать за красивым Каспием и просто. Все очень просто. Гостям города предлагается во всей красе оценить большое количество шатров, целая красивая арка, лавочки, скульптуры. В общем, все еще такое новенькое, хорошенькое. И я надеюсь, что оно просуществует очень долгое время в таком прекрасном виде. Верю, всем сердцем верю. Наверное, хорошо, что она пластиковая, а то могли бы кокосы на ней расти и на голову людям падать. Сделано хорошо, достойно. Пластиковая пальма. А еще здесь в Актау вы найдете очень интересный маяк. Один из немногих маяков, который расположился на крыше дома. Только посмотрите. Официально называется «Меловой маяк», а фактически в 1948 году именно с него начинался город. Правда, тогда он представлял из себя буквально 7,5 метров высотой небольшой маячок, который освещал своим светом мыс Меловой. Но, конечно, с развитием города и ростом домов этот маячок, стоящий на мысе, совсем затерялся, и было принято решение перенести его наверх здания, которое появилось здесь в 1974 году, плюс-минус. С тех пор там и стоит. И еще интересный факт, оказывается, долгое время он не работал, и в 2021 году местные жители настояли в честь праздника независимости Республики Казахстан снова зажечь этот маяк. Такая вот история. Никогда в жизни не видела маяк, стоящий на доме, да еще и целый дом, целый маяк. Так что Актау просто мир чудес.
Пожалуй, главная достопримечательность города Актау – это скальная тропа. Она протянулась на 1,5 километра и, конечно же, тянется вдоль Каспийского моря. Многие достопримечательности этого города так или иначе связаны с Каспием. И это самое красивое. Приходить сюда можно в разное время дня, потому что она меняется в зависимости от окружения, освещения и вашего настроения. А сегодня мы планируем посадить это солнышко прямо в Каспий. Надеюсь на тачдаун. Ставьте ставки. На протяжении всей скальной тропы есть скамейки, смотровые площадки, с которых можно насладиться прекрасным видом на Каспийское море. Есть также пещеры, гроты и родник для самых отчаянных. Ну а в вечернее время можно посмотреть на красивую подсветку скал. Вы знаете, иногда даже обидно бывает за такие города, которые считаются проходными или воротами в какие-то другие природные достопримечательности. Да, молодой, да, немного достопримечательностей, но, как говорится, кто ищет, тот всегда найдет. Я желаю вам лично хотя бы раз в жизни посетить Актау и составить свое личное, собственное впечатление об этом молодом, но перспективном городе. А я на этом с вами прощаюсь. Меня еще впереди ждет прекрасная прогулка по Каспию. Ставьте лайки к этому видео, пишите в комментарии, задавайте свои вопросы, делитесь своим мнением. Увидимся в следующем выпуске. Чао!